На кадрах школьники из Верхоянского улуса проходят курсы юного бойца. Сборы были объявлены в память о Вячеславе Слепцове, погибшем на Путинской войне. История самого Вячеслава Слепцова трагичная и показательная. Вячеслава мобилизовали в сентябре 2022 года, а когда вернулся домой на короткий отпуск в сентябре 2023 года, он принял участие в муниципальных выборах и одержал победу. Несмотря на то, что жители Наслега выбрали его для гражданской работы главой Наслега, военная система его не освободила от участия в войне. Жители Адычинского Наслега тогда даже записали обращение к Путину, умоляя вернуть нового главу домой. Мы, жители Адычинского Наслега, Верхоянского района, Республики Саха-Якутия, обращаемся к вам с огромной просьбой, как граждане Российской Федерации, представители Северного Арктического маломобильного района, просим оперативно решить вопрос о демобилизации из зоны СВО нашего главу Слепцова Вячеслава Вячеславовича, избранного в сентябре 2023 года. К этому обращению жители подключили и якутских властей – Сардану Гурьеву, Александра Подголова, Сахамина Афанасьева и Егора Борисова. Наконец, вопрос дошел до спикера Совета Федерации Валентины Матвиенко. И все равно – ничего. Человек оставался на фронте вопреки здравому смыслу и воле его избирателей. В декабре 2024 года Слепцов, так и не дождавшись демобилизации, погиб в селе Макаровка на территории оккупированной Донецкой области. Тогда в Наслеге объявили трехдневный траур. После его смерти люди, отправившие его на войну, не задумывались о своей ответственности за бессмысленную смерть. Вместо этого они нашли применение истории якутского чиновника из глубинки, погибшего на войне. Слепцова объявили героем, посмертно выдвинули на Всероссийскую премию служения и сделали его символом того, что называют мужеством, скрывая, что на самом деле это результат равнодушия. Теперь подросткам ставят в пример Слепцова как образцового гражданина и патриота. При этом школьникам не рассказывают о уголовном прошлом Вячеслава Слепцова. Героизация человека с столь неоднозначным прошлым нужна власти для формирования у детей правильного, с точки зрения государства, отношения к войне. Важного воина, главы Адычинского Наслега, в памяти которого за эти 3 дня на его родной Адычинской земле пройдут специальные военные сборы для наших юных бойцов. Ваша задача – получить необходимые навыки и знания, начальные знания в области военной службы и обороны. Вот в такой вот книге, она со мной приехала с войск. Общевоинский устав вооруженных сил включает в себя 4 устава. Чтобы они через пару лет также молча шли умирать, если диктатор позовет.